И в завершении выпуска о погоде. В ближайшие дни в Карачаево-Черкесии ожидаются сильный ветер, дождь и грозы. По данным регионального гидрометцентра, 22 и 23 мая местами на территории Карачаево-Черкесии ожидается сильный дождь в сочетании с грозой, градом и шквалистым ветром до 23 метров в секунду. На реках подъем уровней воды до неблагоприятных отметок. В горах возможен сход селей малого объема. Все это чревато разрушением жилых домов, строений, расположенных на трассах, а также есть вероятность повала деревьев и затопления низменных и прибрежных территорий. В связи с этим жители региона просят соблюдать осторожность, в частности, при нахождении на улице обращать внимание на целостность воздушных линий электропередач. Кроме того, рекомендовано закрепить слабо укрепленные конструкции на своих подворьях, разрушение которых может привести к травмированию людей.